А вы знали, что все люди, которые имеют кошек, это подлапники? Это как подкаблучник, только в мире кошек. Подлапник – это не просто тот, кто любит кошек. Это тот, кто живет по кошачьим правилам. Подлапник знает первое святое правило – покорми кошку, а уже потом делай себе кофе. Для подлапника не составляет труда позавтракать стоя, если кошка решила уснуть на его стуле. Подлапник делит подушку с котом и спит в самой неудобной позе, из-за того, что кот лежит на его ногах и будить его грех. Подлапник никогда не принимает решения самостоятельно, всегда советуется с котом. Подлапник – это не хозяин, а обслуживание.